Около 100 тонн мяса птицы, зараженной бактерией сальмонелла, уничтожили в столице в прошлом году. Еще больше 60 килограммов продавали без ветлицензий. По данным Министерства сельского хозяйства, с начала этого года ветеринарные инспекторы выписали 70 штрафов на сумму больше 3 миллионов тенге. У нарушителей либо не было необходимых сопроводительных документов, либо они не соблюдали санитарные правила при транспортировке продуктов. Очередной рейд столичная ветинспекция провела сегодня, пригласив журналистов. Все торговые центры и рынки столицы, где продается животноводческая продукция, находятся под контролем ветеринарных инспекторов. Они ежедневно проводят ветеринарно-санитарные экспертизы, смотрят за транспортировкой и хранением мяса.